по-другому говорить? Не знаю, как. Я только знаю, что мое имя Настасья. Надо узнать. Сейчас мы узнаем, папа скажет вам, как положено. Мы выяснили. Добрые раницы. Виталь. Добрые раницы. Дорогие сябры. Один зуб. Расскажите, что вы делаете? Греемся. Ну ладно. Вы на море, девочки. Мы танцуем лезгинку в оранжевых ботинках. Марин, лезгинка иначе танцуется. Обниманцы. Это только первый рабочий день, девчонки. Реально море. Красиво как. Вот красиво через неделю, когда вот это зеленым все станет. Ну а сейчас тоже уже немножечко зеленое. Немножечко. Немножечко было. Наоборот. Самое красивое время сейчас. Только-только все распускается. Виталий, не надо спорить со мной. Работает. Пусть лица.